делать. Вот. Так, ребят, мы находимся вот в таком помещении. Вот, ой. Что я делаю? Помогите. Помогите. Я не могу ничего. Зачем я так это делаю? Ладно, поставлю на паузу. Вот, ребят, я освободился. Видео. Так, давайте отправиться. Так, удобнее. Так, вот. Видели сейчас это? Это было капец. Это был капец. Освободиться это время. Мне капец. Да? Да, мне капец будет. Да меня кто-нибудь освободит, а не его. Давай, давай. О, молодца, спасибо. Так, давай-ка выйдем. Так, давай. Идем туда. Может спрятаться туда. Я не буду прятаться.
Все, опять меня вставляют. Поздно. Все. Прощайте. Честно. Этот круг тоже. Мне даже не интересно, ноутбук. На компьютер. Сейчас поиграл. Всем пока, ребят, с вами я был Тони. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал и тыкайте на колокольчик. Всем